Всем привет, доброго здоровья, ребят. Это мое второе видео. Renault Logan второго поколения. В принципе, ходовка-то та же самая, что и на первом. Вот. Снимал я в прошлый раз о чем? О том, что у меня появился скрип. Скрип при работе подвески. Подвеска отрабатывает на кочках. Появлялся ужасный скрип. Дошло до того, что при повороте руля скрип был. Скрип непонятно, не определишь. Когда вот так качаешь машину, был скрип то ли сверху, то ли снизу. Непонятно абсолютно. Вот. Я что сделал? Я купил опорный подшипник. Ну, соответственно, снял стойку, все. Купил опорный подшипник. Поменял этот подшипник. Он встал, все хорошо, подшипничек новенький. Встал вот в такую вот чашку. Вот такую чашку, вот сюда становится подшипник. Вот это вот место. Но это я потом подробнее вам покажу. Вот. Поставил на место, на стойку. Скрип прекратился буквально на 2 дня. На 2 дня прекратился скрип, после 2 дней он опять появился. Но уже при повороте руля скрипа не было. То есть причина была в чем? В подшипнике, который стоит, ну там, 450 рублей, грубо говоря. Вот. После чего я уже, разочаровался в себе, я ж не техник, не какой-то там, не автомеханик. Я поехал здесь по мастерским. Ну, чисто консультация. Чего у меня пришел гамбец, так сказать, по-русски. Заехал на одно СТО. Качали, трусили, мутили эту машину, сказали, у тебя пиздец шаровый. Хорошо. Поехал на другое СТО. То же самую процедуру там делали, проводили диагностику подвески. Подвеска в порядке. На третье поехал СТО. Что скрипит, так и не могут сказать. Вот. Поехал на третье СТО. Те поясняют то, что у тебя рулевой наконечник пришел в негодность, короче, и требует он замены. Вот. Послушал и всех этих товарищей. Я приехал обратно в гараж к себе. Тут есть гаражик свой. Вот. Приехал в гараж. Скрипит не могу. Все. Снял колесо. Колесо подложил под низ. Поднял донкратом, соответственно, машину, подложил сюда колесо. Опустил машину, подложил доску, чтобы не на колесе она стояла. И начал вот так качать. И выяснилось, что скрип все-таки идет сверху. Сверху. Вот отсюда идет скрип. Я уже подумал на стойку. Что стойка? После 30 тысяч, я не знаю, по кочкам я не ездил, гонять я не гоняю на ней. Чтоб стойка выработала свой ресурс, я не знаю, такое не может быть. Вот. Опять я что делаю? Снимаю стойку, откручиваю здесь. Принцип, наверное, знаете, как откручивать. Давайте подробно скажу. Тут звездочка у нас, не звездочка, а шестигранник. Вот, на 6, да? На 6. Да. Трещоточку держите и ключиком гаечку срываете. Соответственно, когда она стоит у вас еще. На колесо не снято. Срываете гаечку, полностью не откручиваете ее. После чего снимаете колесо и приступаете уже к съему стойки самой. Вот. Я снял и понял, что подшипник-то у меня хороший. Подшипник хороший стоит, с ним ничего не случилось. Но вот эта вот чашка, конкретно ее, вот эта часть, выработала свой ресурс. По каким причинам, не знаю. Потому что с той стороны родная стойка стоит, родная чашка, все, ничего не скрипит, все работает замечательно просто. А здесь, получается, подшипник в эту сторону становится, чашка выработала. Тут стоит специфическая гайка, вторая там, закручивает, которая притягивает эту чашку. Она, принцип ее какой? Краем своим она вовнутрь прикручивает подшипник, притягивает к другой чашке, которая к пружине. Вот. А с верхней частью, бортиком, она притягивает саму вот эту чашку непосредственно. У меня вот здесь, получилась выработка, и чашка не притягивается. То есть подшипник притянут, а чашка гуляет вот так. Из-за этого получился скрип. Я сейчас сниму, покажу. Я там, так как живу в поселке небольшом, чашку эту, если честно, она стоит 250 рублей. Но заказать было такое большая проблема, грубо говоря, так. Проблема в чем? То, что если ехать на авторынок, крупный авторынок в городе,
Мне надо на бензин потратить порядком 700 рублей, плюс чашку купить, 1000 рублей я должен выкинуть. Ну, а если не хочешь тратить эту, ну, грубо говоря, сэкономить 700 рублей, не ездишь и никуда, соответственно, я заказал здесь, у местные люди занимаются, я заказал, вот пришла мне чашка фирмы, не знаю, честно, не загонялся даже, фирмой, не фирмой, там все говорят, вот какой-то Ра-Про, ну вот. Вот так выглядит коробка, короче. Вот, сегодня пришла эта чашка, а когда устанавливал, то есть под гаечку, когда старую чашку я ставил на место, под гаечку, под вот эту, где она должна прижимать эту часть, я подложил 2 шайбочки металлические, ну, небольшого там диаметра, чтобы чашка сидела вот это плотно. И что вы думаете, проездил буквально 5 дней с этими шайбочками, скрип-то прекратился у меня, вообще машина, подвесочка едет, ну, приятно ехать на автомобиле. Вот, это было маленькое вступление, сейчас приступим к съему самой стойки непосредственной, замене вот этой чашки. Причина скрипа была именно в ней. Не знаю, как у вас, но я очень долго искал. Я не автомеханик, и мнения на СТО разделились, дабы не тратить лишние деньги. Хотя здесь, ну, ходовка стоит, она недорого, правильно? И за что любят Рено, то, что ходовая здесь очень простая. Можно самому, не будучи автомехаником. Кстати, по интернету лазил, смотрел множество видео, да, там показывают, как заменить опорный подшипник, вот все у них красиво и гладко, но вот именно этой проблемы никто не отображал. Вот, как бы, поэтому я и решился вот выложить еще одно видео. Хотя я не автомеханик, еще раз повторяю, извините за тавтологию у меня. Все, приступаем, короче, к съему. Буду процесс снимать, чтобы было досконально понятно, если даже вы не профессиональный автомеханик, как я, допустим, просто любитель. Вот. У меня до этого автомобиля было русское ведро, ВАЗ-21053. Там можно было крутить, вертеть, колдовать как угодно. Здесь уже машина немножко другого склада, хотя все говорят, она проще, чем 5. Ну, вот только я с ней начинаю, так сказать, общаться близко. Все, всем спасибо. Какое спасибо? Давайте, смотрите далее. После паузы покажу. Стойка снимается просто, ребята. Вот. Открутил я колесо. Ну, колесо все, наверное, могут снять. Тут 4 болта, ничего сложного. Поддонкратить машину, соответственно. Вот. Гаечку здесь сорвал, но уже без звездочки, потому что я только снимал не так давно, неделю. Гайку я сорвал. Все. Теперь остается у нас, что вот она стойка идет. Вот 2 болта. Вот эти. Вот эти 2 болта нам необходимо открутить. Откручиваем эти 2 болта. Ну, снимаем шланжечки, соответственно, отсюда, чтобы не повредить ничего, нам аккуратно было. И все, и можно уже откручивать стойку сверху. Стоечку сверху открутим, и она у нас выйдет, снимется. Продолжим. Ну вот, ребят, стоечку мы сняли. Сняли 2 болта, в принципе, открутили. Вот здесь они были. У нас 2 болтика вот этих. Мы их открутили, стоечку вытащили. Ну, сверху гаечку открутили, соответственно. Сверху все это выглядит сейчас вот так. Здесь стоял вот такой вот резиновый уплотнитель тоже. Я не знаю, как это правильно называется, если честно. Ну, он не просевший, значит, он исправен, то есть рабочий. Вот. И гаечку, соответственно, мы эту открутили. Также советую, ребят, когда поднимаете машину на донкрат, хороший донкрат, плохой, все может быть, подложите, не поленитесь, колесо. Я подложил под вот этот упор, чтобы был автомобилю, понимаете, да? То есть, если он свалится с донкрата, свалился у вас машина с донкрата, вы можете также его, ну, или другой донкрат взять, поддонкратить, так как у вас машина будет лежать на колесе, и вы себе тут ничего не повредите особо-то. Как бы так, вот. Ладно, поехали далее. Вот, снял я стоечку. Сейчас что мне необходимо? То есть, проблема у меня вот в этой чашке. И вот в этой гайке. То есть гаечка это, ну, плохо как-то видно, да? Сейчас попробую развернуть к свету. Вот. Вот, в этой чашке проблема. Вот видите, да, под гайку я подложил вот внизу 2 шайбы. 2 шайбочки я подложил, и из-за этого чашка стоит плотно. Вот, плотно. И то вот шат есть. Не знаю, должна быть она вообще плотная или нет, но шат еще присутствует, понимаете?
Подшипник находится вот здесь, внутри. Чтобы добраться нам до подшипника, нам необходимо взять съемнички-стяжнички, стянуть пружинку. Стянуть пружинку, если вы так начнете откручивать, у вас это просто все выстрелит. И можете получить травму какую-либо себе. Так что стягиваем, потом уже откручиваем гайку здесь. Таким же макаром берем шестигранничек, вставляем, и здесь ключ. Ой, не помню, на сколько, на 24, наверное, сейчас скажу вам. Да, на 24 ключ. Вот таким ключом откручиваем. Сейчас сниму, покажу далее. Ну вот, смотрите, принцип. Вставляете, держите, ключом срываете. Но я уже сорвал, соответственно. И откручиваете. Вот. Откручиваем. Вот про что я вам говорил. Про вот эту гайку. То есть вот этой частью она прижимает подшипник. Подшипник прижимает, когда садится вот сюда в гнездо. А вот этой частью, вот этим бортиком, она прижимает саму чашку. Видите? Чашку. Вот паз получается. То есть у меня получается вот здесь на чашке выработка. Сейчас мы ее снимем. Вот, снимаем старую чашку. Вот видите, я шайбы подкладывал. Вот такие вот 2 штуки. Ну ладно. Вот здесь находится подшипник. Как его выбить? Да элементарно. Вот здесь вставляете упор. Легонько только, не надо усилий. Он хорошо, замечательно с этой резинки выходит. Убиваете подшипник, меняете, соответственно. Либо же подшипник сам меняете, если у вас чашка нормальная. Либо же меняете все в сборе, вообще будет просто идеально. Выглядит все вот так. Ну, подшипник садится вот сюда на чашку. Упором прижимается гайкой. Вот этой, соответственно. Вот он прижимается гайкой. Вот так. А вот этой часть верхней он прижимает саму чашку. Поменяю, будем ставить, покажу дальше.